Здравствуйте. Тут от одного нашего почитателя интересный вопрос такой прозвучал. Не построить ли третий слой в данном куполе? В части того, чтобы это было абсолютная чистовая, это может быть и грамотно, потому что строя один дом за другим, мы нарабатываем опыт и делаем меньше ошибок. Вот. Ну, в дальнейшем я считаю, что если будем ставить уже домик третий, у нас еще будет меньше ошибок. Поэтому, наплывы или какие-то небольшие казусы с пропусками, если такие есть, мы их абсолютно не боимся. А не боимся почему? Потому что они поддаются отделке не так уж и трудно. Абсолютно не трудно. Так что мы вам это все расскажем и покажем в следующем видео.